какой прекрасный сегодня день. Да. В лесу. Ура. Стой, дождь. Там пещера. Пещера. Только до меня кое-что дошло. Мы заблудились. Да. Чуешь? Чую. Чужаки. Ой, Вы не кто? попустит. Вы кто? Мы братья. Мы просто заблудились. Ты чё, да, сестра? Ой, да ты что толкайся, пинайся, блин, совсем уже, что ли? Я ж падаю. Ну и что? Птю. Ну, так, садитесь на нас. И я черная вот это. Нет, ты лучше ко мне в зубы, потому что ты на меня не удержишься. Я лечу так быстро, то что ты просто на меня не Я удержишь. тоже очень быстро лечу. Ну, ты как бы леопард, ты бегаешь быстрее меня, так что... Так. Сынок, где вы были? Пошли вон! Вот неблагодарные эти люди. Мама, не Благодарные. Что это не здесь могли? Так что все, больше здесь не ногой, ясно? Да. Ну, вот такое вот видео. Наверное, оно было не очень, Ну, оно ладно. было одноминутно. Так, что в лес? Ладно. Это Лео. Скорее всего, некоторые видео будут еще и с дикими зверями. Да. Я пошел. С ними, да стой ты, с ними, а иногда только с ними у меня каналы с дикими зверями и просто с ЛПС. Да. Надеюсь, наш канал вам понравится. Пока! Еще у нас есть такой коробок. Это типа у нас... Давайте сейчас покажу вам. Типа у нас это бывает иногда. У нас чаще всего какая-то корзинка или ящичек. Потому что парт у нас так много нету. И мы используем это как ящики. Ну, Пока!